Мы все против войны между братьями. Но сейчас головою паник. В одночасье какой-то там матери вскрыт всемирный бродивший гнойник. Наблюдаем тенденцию грустную. Из экранов, из труб, с утюгов повсеместный флешмоб. Кто же русского укусить побольнее готов? Да, война то не споры под рюмочку. Это кровь, это смерть, это боль. Но пандоры открыли коробочку. Русофобская желчь там и вой. Нас давно и везде обложили. Против русских медали почет. Флаг и гимн наш давно запретили. Вам как кость в горле, русский народ. И оскому набили те власти, олигархи известных мастей. Открываются вражьи пасти против русских, обычных людей. Нас зовут выступать против Родины. Пацанов своих тупо предать. Но теперь, видя всех вас юродивых, нам задача одна — устоять. Да, внутри было споров немало. Но у войны оппозиции нет. Заберите себе все дырявое. Нам оставьте культуры рассвет. Дагестанцы, чеченцы, армяне. Кто живет в триколор-полосе? Белорусы, ханты, молдаване. Слышишь, мир? Это русские все. —